на избе. Кусочек хлеба. Это очень мало, но крошечка останется тебе. Снаряды. Снаряды пролетали и взрывались, смешалась кровь с землей. Была семья. Была семья, был дом. Теперь остались совсем одни на свете, ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнем. И смерть вокруг летала злой птицей, бедой нежданной приходила в дом. Была война в Суриках, там насмерть дрались за победу. За то, чтоб не было мужчин, за то, чтоб не было войны. На минах танки подрывались, солдаты насмерть там сражались. И 18 лет своих за нас отдали жизнь. Что случай запомни надолго, и до дней последних помню. И тех людей, которых нет, на той же помню. Подожди. Давай. Что такое День Победы? Это праздник за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны.